Левый приток Днепра, река Ворскла, одна из трех наиболее крупных рек в Белгородской области. Начало она берет в Ивнянском районе возле села Покровка. До 18 века была судоходной рекой и в давние времена звалась разными именами. Наиболее древние дошли до нас от древних греков, которые, по словам историка Геродота, называли нашу Ворсклу Пантикапой, что в переводе означало «рыбный путь». Во времена Киевской Руси река служила восточным рубежом при обороне от кочевников. И потому ряд ученых, не мудрствуя лукаво, связывают это с происхождением ее названия. Берут два древнеславянских слова «вор» — охрана-защита и «оскол» — скалы. На выходе получают «ворску». Не прошел мимо этого слова и замечательный русский лингвист Макс Фасмер. Он воспроизводит слово «ворскла» от старославянского «врокоти» — «ворчать», «журчать». Но самая популярная версия связывает название Ворсклы с именем Петра I. Глядя в подзорную трубу, царь уронил в воду линзу. Попытки найти стекло не увенчались успехом. С тех пор река и стала называться Ворскла. Ворс стекла. Подобная же легенда связывает название села Головино с именем Екатерины II. Путешествуя в Крым, матушка-императрица узнала, что есть в этом селе бездонный колодец, а вода в нем целебная. Вот она и свернула со шляха в деревню. Никто здесь царицу не ждал. Спохватившись, крестьяне вместо привычного каравая поднесли ей вино. Выпила царица вина и воскликнула: «Эх, голо вино без закуски!» Так и стали называть деревню Головино. Нам же остается только поблагодарить российских государей за подаренные белгородчине географические названия.